Просто... Look. Lingango, liguli, wata, lingango. Сергей, как по-испански будет проходить? Пас. Правильно. Сергей, продолжите фразу Сократа. Я знаю, что я ничего. Не знаю. Правильно. С каким животным лучше не шутить? Пингвин Пако. Агрессивный краб. Немецкая овчарка. Gitter, 41, 43, sie weit hinter dem Kampf, Aristonis. С каким животным лучше не шутить?